зовут меня Матяш Роман, я из города Мариуполь, 109-я бригада мариупольская. Ты солдат. На войну я, я проходил практически в таком состоянии, как, как, сейчас, 90 килограмм примерно был. Э, с плена вышел 74, вот. как бы состояние было плохое, э, ну, такой обессиленный какой-то организм был. Э, психологически очень тяжело, было вернуться в, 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 в реальность. Я даже, так смешно, даже в маленьких магазинах мог заблудиться. Память очень плохая и была и, и сейчас осталась. Э, то есть я быстро забываю э, информацию. Ну как бы, да, война свое сделала. До этого я не служил в срочной армии, <coughs> не проходил срочную службу. Вот. А когда началась война, как бы с первых дней пошел воевать, потому что враг напал на мой дом. Очень люблю свой город, он очень красивый. Море как бы там в непосредственно близости от моего жилья было. Ну, как бы все было там хорошо город развивался очень стремительно. Много было проектов, которым не суждено было сбыться из-за нападения врага. Город был прекрасный, но его больше чем наполовину разрушили и спалили. С самых первых дней они уничтожали город, Улица за улицей. Из-за того, что ПВО было уничтожено, авиация чувствовала себя как дома вражеская, залетала низко, сносила дома, пятиэтажки разбирались быстро, они слаживались как карточные домики. Девятиэтажки более выдерживали, но они потом после удара авиа загорались и выгорали полностью. То есть на момент... Допустим, 8 марта город был наполовину уже сожжен. Я видел своими глазами это свой родной район, 23-й микрорайон, где я большую часть детства провел и юности. Он был наполовину сожжен уже тогда. Наше расположение было на западной окраине Мариуполя, на повороте на Старый Крым поселок. Там мы удерживали врага. С 26 февраля, по-моему, по 11 марта мы там были. Потом э, зашла техника, пошла на нас, и нам пришлось, к сожалению, отступить на территорию 23-го микрорайона, то есть оттянуться на километр. Получается, у меня неоднократные контузии были, осколки в ноге до сих пор. Но ну, они мелкие, мне их посоветовали не вынимать, потому что можно еще больше навредить ноге. Вот. Потом это, меня там в одном месте завалило в здании, и были переломы у меня. Ключица была сломана, голеностоп левой ноги, вот. кисть была повреждена. Да, как бы, ну, все это бинтами перематывал, потому что нужно было дальше выполнять боевые задачи. Как бы не было времени болеть. Я там обматывал бинтами, берцы ну, затягивал посильнее, чтобы нога меньше гнулась. Ну, и, и так вот воевал. Уже нас э, как бы в котел взяли и вытеснили на комбинат «Азовсталь». У меня даже мысли не было куда-то сбежать там или и, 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 и я доброволец я пришел на войну добровольно я не понимаю как можно было ну, убежать там или как-то мы одни из первых выходили был приказ нам за защитой президента вот и мы пошли в госпиталь на территории, практически полностью уже разрушенный госпиталь. Они знали, что, что там наши раненые пацаны и специально бомбили этот госпиталь, ну, стирали его с, с лица земли. И там много, многих поубивало, конечно, уже были ранены, и их бомбами достало. И вот мы, мы пришли туда с моей группой, э, 8 человек, забрали двух э, своих пацанов, которые очень тяжело были ранены. И на носилках вышли из, из территории завода «Азовсталь». На носилках вынесли их. Месяц я был в Еленовке, потом э, перевезли в Луганскую область. 21,5 месяц. А 8 февраля 24 меня обменяли. Я уже осознал, когда нам разрешили снять э, повязки. Тогда я понял, что сейчас будет будет обмен, и нас уже с развязанными глазами мы все видели, мы увидели вдалеке, увидели вдалеке флаг нашей любимой страны, вот, и, и тогда уже поняли, что мы дома. вам за все, что делаете с Когда мы впервые собрали первый кемп, Люди з усіх куточків нашої країни, і нашою великою місією, бажанням було поєднати цих людей, людей одного гарнізону Маріуполя, героїчні родини, люди, які пережили одне і те ж. Одні чекають, одні, на жаль, вже переживають біль втрати. І ми тут можемо бути разом, підтримувати один одного в різних категоріях. І коли ми знайомимося, кожного разу в нас є і захисники, і родини. Ми побачили на останньому кемпі, як дружина спитала, чи є хтось, хто б у вас її чоловіком на якійсь позиції. Відгукнувся а, чоловік, який нещодавно повернувся з полону і вона зараз має шанс знайти свого чоловіка. І це кожного разу надія, можливість, і це спілкування воно лікує людей. А, вони постійно перебувають під наглядом наших психологів. Коли чоловіка стається один на один з проблемою, То ему тяжело это пережить, как бы. А сердце застали» очень мотивирует людей, помогает, общаемся со своими побратимами, помогаем с действиями, с советами друг другу. Сердце застали» была программа психологической поддержки. Там очень понравилось, психологи нам помогали, как бы вернуться в реальность. И это у них получилось. Я очень благодарен им. Без этого проекта было бы очень тяжело людям вернуться в реальность. Потому что э, после такого, что люди переж, переживают, э, тяжело вернуться. Планы у меня такие. До войны я был в сфере металлургии работал. Как бы. Сейчас э, в том городе, где я живу, Ситуация такая, что там металлургических заводов нет, и по профессии я уже не могу работать. Буду другую какую-то профессию осваивать. У меня есть много мыслей, и я о будущем думаю, и все будет хорошо, все, все получится. Я это знаю.